благослови, преосвященнейший Владыко. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Садуки праведный скончавшийся, души раба и спаси покой. Сохрани их положение жизни, я живу тебе, человека любви. Покой твоим Господи, и веры в высоте твоего бывается. Упокой душу растоит, как и живите человека любви. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты Бог, я собирал юга, кого мы воскресили. Когда широкой покой, имени Христа и во веки веков, аминь. Имени Христа и Божия, я благодарствую Божия, молитвости за душами. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй. Дорогие друзья, уважаемые товарищи, сегодня день памяти в нашей стране, в нашей республике, в истории которых есть печальные страницы, написанные машиной террора, который прокатился по нашему государству. Сегодня день памяти о многих миллионах загубленных жизней, поломанных судеб, перечеркнутых надежд и стремлений о любви, о счастье. Очень точно выразил всю боль в своих словах Александр Солженицын, назвав потоки репрессированных «Волгой народного горя», волны которой захлестнули и нашу с вами республику. Пострадали очень многие, от ученых, от генералов, от государственных деятелей до обычных людей, которые добросовестно работали и желали только счастья нашей стране, стране, которая развивалась. Конечно, не просто было молодому государству набирать силы, набирать мощь, строить новые заводы и фабрики, но никакие успехи и достижения не стоят такой цены. Цены человеческих жертв, человеческих жизней, загубленных семей, загубленного будущего для них. История развивается по спирали, все мы знаем об этом, и я очень надеюсь на то, что нам никогда не вернется эта страшная беда. И наша задача с вами сегодня донести до наших потомков, до наших детей всю боль и несправедливость того, что было тогда, в те давние годы 20 века. Это для нас сегодня чрезвычайно важно. Важно восстанавливать добрые имена тех людей, которые сгинули. Сегодня не всех реабилитировали, и эту работу надо продолжать. Вечная память пострадавшим, вечная слава их мужеству и доблести.